Слушай, Андрей придумает, раз он такой умный, первый вызвался. Не-не-не, его тоже нужно удивлять. То есть, знаешь, это как бы, потому что следующий выпуск ты придумаешь секретный вопрос, чтобы мы его не знали. Нет. Ну да, прикольно. Ну, Андрюш, а у тебя что? Не, мне кажется, просто если у кого-то есть работы. идея какая-то, пускай будет, мне кажется, ну, как традиция, не традиция. Попробуем, по крайней мере.